Теперь по поводу у нас вопрос возникает по поводу метиза. Якобы у нас автомобили метиза разрушают дороги в городе Желтый Вод. Если бы это было так, то у нас дорога, по которой ездит метиз, например, вот там вот от улицы Гагарина до проходной метиза, она тоже была разрушена. Вот сколько у нас есть метиз, та дорога пока еще стоит и, кстати, не отремонтировалась. На повороте, там где фуры, Вырывали асфальт. Да, действительно, там разрушили. Они там сейчас положили бетонные плиты. Когда метизы, автомобили, фуры ездили по Маяковского, по улице Строителей, по улице, по бульвару Свободы, посмотрите, что там сделали. Там просто повырывали на поворотах все, что можно. Вот поэтому было принято пустить движение этих автомобилей по магистральной улице города Желтой Воды, которая является улица Гагарина. Улица Гагарина в соответствии с плановым, генеральным планом города является магистральной улицей и предназначена в том числе для передвижения грузового автомобильного транспорта. Учредители МИТИЗа правильно говорят, Владимир Васильевич, мы что, должны автомобили по воздуху пускать? Дороги строить мы не обязаны, налоги платить мы обязаны. По поводу налогов этого предприятия в город. За полугодия, чтобы вы понимали, суммы налога на доходы физические лица этого предприятия примерно миллион четыреста тысяч заходят в бюджет города. Так когда говорят, что бюджет города предприятие вообще ничего не платит. Миллион четыреста за полугодие заплачено этим предприятием бюджет За полугодие. В прошлом году всего лишь миллион, то есть в этом году на 40% уже больше не платят в бюджет города, чем платили. Там рабочих мест несколько сот, и плюс налоги, вы должны понимать. Мы вообще не, не пускаем никого в город. То есть они по воздуху будут у нас летать автомобили. Еще раз повторюсь: если есть у кого-то заключение эксперта, что Гагарина разрушалась именно из-за этих автомобилей, без вопросов. Давайте посмотрим заключение эксперта. Эта Гагарина улица у нас капитально ремонтировалась, но я, я не помню, когда она вообще капитанно ремонтировалась. Заплатили, запланирован текущий ремонт этой улицы за счет денег, в том числе этого предприятия МИТИС, в этом году. Суммы более-менее приличные. А в следующий год будет дальше она ремонтироваться. Но сказать, что это предприятие в автомобиле разрушает это, эту дорогу, ну это же неправильно. У нас э, новая почта иногда больше разрушает дороги, чтобы вы понимали, чем метис.